Что они стыкали, по-моему, выделяют при горении дров. Да ладно вам. Да, там он существует буквально там несколько мгновений. Зеленый такой налет наверх. А еще смотрите, бревно горит. Большое бревно горит. Да, а Там внизу тоже вот вот это отливается. вот, красным вот этот уголь. Пламя вот это синее. Определенные эти Класс. вещи, которые там, вот если там какой-то уровень, значит, Да. один алярм, другой уровень, там, другая ситуация, там, типа, там, сваливать, там, куда-то там. Ну, ветка Ощущать начала сильно отливать. какой-то уровень, там, дальше, потому что вообще там эвакуация. Ого. Финляндии. Получается? Вот они своим приборчиком приезжали как-то в Белоруссию, что-то там померили. Ну, где-то там что-то намерили. Ну, был такой, когда По их скачивала этим такую вещам заставку экранную. прибор даже обратно Ну, вести горящий нельзя. камин. Особенно под Новый год популярный там. Они вот там и оставили. Камин, веточки. Вот и вниз, там ради этой Отходишь от компьютера.